могу вытащить какой-то внятный ответ по поводу фонда. Ой, авария какая ужасная. Да, все, извините, я перезвоню, да. Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Пиздец, блять, урода кусок. Идиот нахуй, а! О, блядь, ебаный рассол. Ты чё, блядь? Москва. Ну что ты творишь? Живой? Живой, целый, ничего там не случилось. Ебать. Ебать, блин. Я пьянки в жизни. Собираемся куда? Вот смотри, смотри, смотри. Есть. Ох, блядь, ты что, Сергей? Блять, я ушел от него. Блядь. Почему хочется травматик? Покажут, куда и едет.
Опа. Тихо, тихо, тихо. Чё он сам? Опа. Ой, есть. я нифига. А этот придурок, глянь, ему уже... Ёбаный, блядь. Ух, как он его лихо, блядь. Заскочил на коня, блядь. Пиздец, смотри, в стекло прям влетел нахуй. Опа. Это вот что-то придурок. Все, слушай. Ух ты! Женя, стой, стой, Женя. Ёбана в рот. И оказался на необитаемом острове. День терпел без еды. Опа. Ебать. Ой, я себе видел. Co się stało? Jezus Maria, a co się stało? No to wszystko dobrze.